Ну, конечно, не просто, потому что проигрывать проигрывать всегда тяжело, и нужно, нужно сейчас собраться, быть мужиками, работать и, и выходить на поле, и биться биться за за каждая тречка. Вот такие встречи, вот они особенно мотивации придают вам, Ну, конечно, конечно, приятно. Всегда приятно встретиться с болельщиками. Много, много детей. И стараемся, стараемся, никому не отказывать э, там, ни в автографах, ни в фотографиях. Я считаю, что таких встреч, конечно же, должно быть как можно больше. Уже как-то успели переосмыслить то, что произошло в матче с Ворсом, столько моментов, и все равно закончилось. Ну, это, это футбол. Такое, Таке буває, знаєте, Ну, Говорити, що ми там грали плохо, теж не можна. Столько моментів просто реализовывать реалізовувати їх і спокійно потом, потім, потім грати по счету. Сьогодні стало ясно, що ну, вчора, що зіркою грати при вболівальниках на Олімпійському це краще, буде більше мотивації. Ну, футбол, футбол в первую очередь для болельщиков. И, конечно, когда играешь при пустых трибунах, это тяжело, тяжело находить мотивацию, поэтому я, я даже не знаю, что, что, что здесь говорить. Конечно, хочется играть при болельщиках, с, болель, с болельщиками. Андрей, скажи, а анализировали ли вы уже своего будущего соперника по Лиге Европы португальского Маритима? Ні, нет, нет, пока над этим ми еще не працювали. Не всегда учат, що важнейший матч це ближайший, поэтому зараз готовимся на зирку. У вас це перша пауза між матчами. Спочатку сезону виграєте два матчі тиждень, вікенд – середина тижня. Це допоможе трошки розгрузитись? Скучно. Я, я всегда говорил, говорив, що ну, для мене лучше играти э, две игры в неделю. Так что ну, для, мне такой график больше по душе.